Беларусь – это леса, поля, реки и озера, университеты, заводы и торговые центры. Но в первую очередь это люди – трудолюбивые, щедрые, мудрые, миролюбивые и радушные. Гляжу на реки и лесы, на синие озера. Гляжу я на людей, что тут живут. Я отчуваю едность их и дух бадёры. Таки народ шмат може досягнуть. Терпел ты здесь, кпины, кров и гора. Сдавалося, не вытримаешь и упадешь. Але заўсёды был характер твой опорой. И он допомог трымать межи твоей рубеж. Васильковое небо, плынь журавлиная, Васильковое небо. Памярковы, шчодры, добры і руплівы. Гасцей ты любіш шчыра запрашаць. Разважлівы ты на паля, працалюбівы. І спадчыну дзядоў сваіх умееш шанаваць. Калі ж бот чужы з варожай каскай захоча край твой і цябе заваяваць. Ты ворага любога можаш па-славянску з мячом сустрэць і жорстка пакараць. Здаецца, зараз не прашу ў Бога многа. Няхай толькі расце багаты ўраджай. Будь вольным, незалежным, доўга-доўга. Прыгожы, велічны мой беларускі край. В истории белорусского народа много памятных дат. 3 июля – дата особенная. Она объединяет в себе сразу два символа. Это день освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков и день независимости нашего государства. Я рад, что живу в незалежной нашей Беларуси. Трудолюбивой, миролюбивой, научной, умной. Пусть безопасно будет на родной земле. Спокойствие вам в доме и в душе. Счастье и благополучие. Крепкого здоровья, бодрости духа и долгих лет жизни. Продуктивно работать с уверенностью, глядя в будущее. Море позитива и быть в тренде. Хотелось бы пожелать всем спасения, мира, здравия и во всем благого поспешения на многое и благое лето. Чаще получать приятные сюрпризы. Уюта и изобилия на столе. Беречь друг друга и не попадать в чрезвычайные ситуации. Цели, добиваться результатов. Постоянно двигаться к победе. Желаю вам достатка и чтобы ваша потребительская корзина всегда была полна. Всегда быть в курсе событий и только хороших новостей. Желаем слаженной игры и командного духа. Побольше живого общения. Ребята, давайте жить дружно. Желаю трудиться с душой и любить свою землю. Это наши города, это белые.